как вы себя чувствуете отлично момент был хороший у вас ну ничего страшного это как говорится все придет принципе игра мне вашим нравится как говорил Да повезло старшим что у нас футболки не красные то судья он там есть один боковой любит красные футболки он везде за красные а второй я не знаю, где его. Вы про красную карточку, да? Да не, не. Ураган, знаете, такая команда есть. Играли финал с Ауророй. Там, по-моему, симпатия была. К Урагану больше. Были бы у нас красные футболки, я думаю, мы бы уже в финале были бы. Могли бы даже не играть. Да, я думаю, Дима не в цвете. Да, я вам говорю, все в цвете. Сразу бы симпатия Все-таки с реализацией вам не везло, я считаю. И mm -hmm. там проспали, вы, они постоянно дальнюю штангу замыкали, три мяча. Ну, есть момент. Вот так а что... будем исправляться. Ну, как обычно, даем старикам шансы. Да что исправляться, вы просто опыта набираетесь. Это, это нормально, совершать ошибки. Это все в порядке, поэтому я все равно поздравляю вас. Спасибо. в любом случае. Все я... Было всем. Да, спасибо за игру. Их... Спасибо, до свидания.